еще запросить святой Божий помазанный благословенный отец Дмитрий друг мой потужный потужный в двух словах трошки с церкви я велика, десь 150 людей тут у вас в Харькове, да, вы, может, не знаете, но они титаны, зараз он трошки только расскажет, это титаны, титаны, я его знаю давно, Декілька років співпрацював з ними, з їхньою організацією. Ну, і організація, церква. Він зараз розкаже. Я попросив спеціально, щоб він зайшов посвідчити тут про велику славу Божу, яка в Харкові є, ви може просто не знаєте. Халілуя! Слава Господу! Вітаю вас, друзі, брати, сестри. Я вдячний за запрошення, пане Олександре, пасторе, дякую. Це дуже приємно. Потрошку українська у нас, слава Богу, за українську на, на... русский, не на российский, а на русский перейду. На слабожанский будем так. На слабожанский перейду, чтобы все в красках описать. Свое свидетельство, знаете, спасение. В Писании написано, кровью Агнца и силой свидетельства победили клеветника. Поэтому очень важно нам свидетельствовать о славе Божьей в наших жизнях. Потому что в этом прославляется Божья сила. Аминь. И я хочу засвидетельствовать о своей жизни, знаете, я сам с города Изюма, если кто знает, это Харьковская область, родом оттуда. И я жил обычной жизнью, школа, потом поехал в институт, в Харьков поступил. И, ну, дал сбой, так сказать, да, залетел, как говорит Александр. Ну, то есть я начал жить антисоциальный образ жизни, вести, образно говоря. Я начал употреблять и тяжелые наркотики, алкоголь, игромания, соответственно, сопутствующие отсюда вытекающие последствия. Вранье, э, э, родителям кражи, проблемы с полицией. Ну, слава Богу, до тюрьмы не дошло. И, знаете, я умирал, умирал. То есть с 2005 года физически умирал, духовно я вообще как бы не был, в принципе, никто. Э, и я умирал. Ну, как мне казалось, в принципе, я был нормальным, адекватным молодым парнем, вроде еще и красивым. Э, и... Ну, с 2005 по 2018 я занимался самоуничтожением, да, я грешил, э, то есть я уничтожал свой храм Божий, который внутри нас есть, у каждого. Я э, уничтожал себя. И в 2018 году, когда я просто э, уже край, так сказать, можно край или дно это, когда я с мамой сел, уже не было сил ни у меня, ни у родителей, слава богу за родителей. Э, ну, справляться с этой, с этой ситуацией моей жизненной. Да? То есть, и мама моя, она входит и в православную церковь, и приезжает к нам сюда э, на выходные э, в нашу церковь. И она нашла мне тренинговый центр восстановления личности, э, где проповедуется Слово Божье, Библия читается, работа с психологом. И она нашла мне э, через батюшку отца Симеона, который в православии сейчас в изюме, я с ним дружу, слава Господу за него. И я покаялся, знаете, я в 2018 покаялся э, и Бог меня спас. То есть, знаете, написано, что Бог призвал не мудрое мира сего, чтобы посрамить мудрое. Да, я был, э, ну, я не могу сказать, что я был кем-то, просто человек, единица. Э, как островский говорит, у нас жизнь одна дана, и нужно прожить ее так, чтобы не было мучительно, больно, за бесцельно прожитые годы. Так вот, я жил бесцельно, ну, образно говоря, 30 лет, ну, просто жил. Школа. Институт, институт, для чего жил? Работал, зарабатывал финансы, все как бы уж уходило в небытие для уничтожения себя. И знаете, я покаялся. И я хочу вас призвать о том, что у каждого из вас есть родственник. Да, я анализировал свой путь. Я вот 8 лет во Христе служу Господу, проанализировал, как я спасся. Молитва ходатайственная. Знаете, что это такое? Это когда ты молишься за чьи-то нужды. Это когда ты провозглашаешь победу Божью в, человек, в жизни человека, может, незнакомого, может, знакомого. Но это самое большое проявление Божьей любви здесь на земле. Почему? Потому что ты тратишь свое личное время, ресурс свой, для того, чтобы за чьи-то нужды помолиться. Так вот, мамка меня, слава Богу, за нее вымолила в храме. Я узнавал, как это происходило. То есть, ну, слава Богу за маму ходатайственная молитва. Молитесь, это очень важно. В наших устах заложена огромнейшая сила, чтобы провозглашать э, спасение и Христа. Аминь. И вот, знаете, я спасся, слава Богу, я начал сразу служить. То есть у меня не было вопросов, для чего, почему. Я увидел церковь, я увидел искренних людей, как у вас здесь, которые встречают, Насколько важно, чтобы не слететь обратно в яму сразу в служение? Вот скажи. Сто процентов. В Писании мы сейчас руководствуемся Библией. Иисус говорит, я пришел не для того, чтобы мне служили, но чтобы я послужил. Так вот, каждый из нас призван для чего-то, для того, чтобы служение, совершить служение, нести Евангелие, проповедовать, отображать образ Божий, для того, чтобы добрые дела творить и, соответственно, быть в теле. Потому что Иисус говорит так, что нужно быть, я и нужно быть в теле, в собрании, в церкви. Иисус за церковью придет, не за каждым человеком. Да, да. Да. И вот скажи ты про чем вы занимаетесь сейчас, ну масштаб там, с 22-го давай. С 22-го. И до 22-го так было, но в 22 Бог так обернул все. Наш пастор принял решение оставаться, не эвакуироваться, и мы начали сразу же с 22-го года эвакуировать, эвакуацией заниматься, кормлением на Салтовке заниматься. На данный момент около 15 точек по Харькову. Житомир, Киев есть, Одесса сейчас будет. То есть мы значит, занимаемся кормлением, да, то есть ну, нуждающихся. Кормление, евангелизация, раздача хлебов, тюрьмы, э, де, де, э из территорий, ВПО, инвалиды с детками. То есть мы капелланское служение сейчас. Мы то есть максимум, максимум прилагаем усилий для того, чтобы отображать вот этот образ Божий и нести спасение. Есть реабилитационные центра, там, где я проходил реабилитацию, центра спасения. Шесть центров спасения, да, да на регионе, в Харькове. Есть еще в Киеве три. Ну, то есть люди спасаются, слово Божье познают, знаете, и очень важно проповедовать. Есть дома престарелых для бабушек, дедушек. Есть детский сад. То есть, ну, мы максимально э, распространяем шатры для того, чтобы те люди, которые спасаются, они могли э, приобщаться, да, и как и копейку заработать, и быть в теле вместе с нами, освещаться, так сказать, да, потому что там это важно быть э, во свету. Аминь. Маленькая еще. Про жену, да, это, это свидетельство просто, я не заслуживаю, это Бог, спасибо, аминь, Боже, спасибо. Я прошел реабилитацию, год как покаялся, думаю, ну все, как пора, уже ж вторую половинку, я не был никогда, не женат, особо там, не гуляка был в той жизни старой, ну то есть еще, слава Богу, за Бог дал мудрости. Я Богу говорю, Бог, ну жену хочу, завет с Богом совершил, пожертвование хорошее принес, покаялся перед ним за жену деньги приносил Богу, да? Откровение получил в церкви. Все правильно почувствуешь, да? Я принес, да, пожертвование, ну, знаете, целевое там, это мое личное, то есть, у каждого свое откровение. Пожертвовал, сказал, что не буду больше, знаете, смотреть с вожделением, смотреть какие-то фильмы вот эти, ну, потому что мир, современные технологии, я вот завет с Богом. Бог же сердцевидец, то есть, вы можете говорить одно, а внутри совсем по-другому. И все, я говорю, Бог, вот так хочу. Что хочу? Красивую верующую, которая не курит, не пьет, не употребляет, не была замужем и без детей. Ну прям... Ну ты бишь по ногам был и казалось, что так их нема, правильно? Я, я верой брал. В евреям что написано. Вера же есть. Осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Аминь. Все, запрос дал, но я дал запрос, все, молимся, постимся. И я служу. То есть я прям не сижу, жду, да? Я служу. Я делаю Божье дело, я тружусь по центрам, мы ездим, занимаемся. Бог делает свою работу. Я доверил Ему. И в один прекрасный момент это все свершилось. У меня есть жена, слава Господу, с 20 -го года, аллилуйя. Мы женились, она с детства верующая. Она не была никогда замужем, у нее не было детей. У нас сейчас есть ребенок с феврале 4 года. Мы повенчались. Ну, то есть я сделал все по Писанию, как правильно. Бог даровал мне такую женщину, помощницу, которая тоже молится за меня, что немаловажно, благословляет дело рук моих. И сейчас, на данный момент, вот то, что Александр назвал, мы имеем какие-то дела, я являюсь рукоположенным диаконом церкви, я являюсь служителем церкви, я являюсь капелланом, да, то есть Бог говорит, избрал не мудрое мира сего, чтобы посрамить мудрое. Каждый из вас чего-то достоин. В Боге возможно все. Я 30 лет прожил никем. Сейчас мне 38. И я славлю Господа за то, что Он дает силы, мудрость и милость. Все по милости Божьей. Не по заслугам, по милости и благодати Божьей. Аллилуйя. Теперь благослови всех, бог Ты до конца будешь тут служение? Не? А, зараз спешишь, да? Тогда, тогда просто благослови, чтобы твои помазания... Вот, все, кто хочет, чтобы они взяли. Друзья, сердце, принимайте. Я буду молиться во имя Иисуса Христа Божие мы провозглашаем, что здесь, на этом месте, есть Твоя Божья свобода, Господи. Мы знаем, что здесь люди Твои, призванные в Твой Божий удел, Господи. Мы благословляем, что здесь каждый получает свободу от всякого греха, от рабства зависимости, от обид Божий, от всякого рабства. Во имя Иисуса Христа Божия, Ты наш Спаситель, Господи. И мы провозглашаем, что Ты есть Царь Царей, Ты Бог Богов в наших жизнях. Во имя Иисуса Христа. Аллилуйя!